Посудомоечная машина. Положил в нее грязные тарелки, закрыл дверь, нажал на кнопку и готово. И она моет вашу посуду, даже не прикасаясь к ней. Она очищает тарелки струйками со скоростью до 150 км в час. Посудомоечная машина. Она увеличивает скорость струй за счет уменьшения диаметра отверстий, накапливает водяную энергию в нужный момент, использует ее по назначению. Как же ей это удается? Вот посудомоечная машина. Чаша, насос, труба и распылители. Сперва вода наполняет чашу. Затем насос подает поток воды на трубопровод. Вода поступает на распылители и вылетает из маленьких отверстий со скоростью до 150 км в час в двух плоскостях. Чтобы тщательно рассмотреть процесс, разберем машину. Насос – сердце посудомоечной машины. Он берет воду из чаши и под давлением отправляет ее в трубопровод. Но до тех пор, пока вода не попадет в распылитель, она должна подниматься медленно. Оказывается, посудомоечная машина может замедлять скорость подъема воды за счет ширины опорной трубы. Таким образом, она накапливает до 60 литров в минуту. Even though it's carrying 64 liters of water per minute. That's a good thing. Посудомоечной машине просто необходимо, чтобы вода поднималась медленно. Ведь чем медленнее она поднимается, тем меньше энергии она теряет на своем пути. А энергия ей еще пригодится. Машина продолжает пополнять мгновенный запас воды. За каждую минуту работы из маленьких дырочек будет вылетать те самые 60 литров воды. Ведь воду невозможно сжать. Зато воде можно придать ускорение, если она будет под давлением и найдет выходное отверстие. Но как? Пока вода протекает в трубе, она давит на ее стенки. Когда в стенке есть отверстие, вода бьет из него струей, и давление на стенку пропадает. Но, как мы знаем из физики, энергия не может просто так пропасть. Эта энергия превращается в ускорение частиц воды. Итак, сначала вода медленно поднимается по широкой трубе, а затем бьет из узких труб распылителей по посуде со скоростью до 150 км в час. В этом таится один из секретов работы устройства. Контроль скорости воды с помощью диаметра труб. Это еще не все. Вода, выстреливающая из трубы, заставляет трубу двигаться в обратную сторону. Еще один закон физики. В результате распылители вращаются вокруг главной трубы. Струи воды бьют по грязной посуде с разных сторон, сбивая остатки еды. Посудомоечная машина. Простой, весьма эффективный прибор на вашей кухне. Ее принцип — накапливать энергию до последнего момента, чтобы выстрелить струю со скоростью 150 км в час. Это в 50 раз выше скорости воды, вытекающей из крана. Посудомоечная машина контролирует скорость с помощью диаметра труб. Посудомоечная машина использует законы гидродинамики, чтобы облегчить вам жизнь. Берегите ее.